Привет. Сейчас у нас... Я никогда не знал, что у нас в Линкольне есть такая красота. Представляешь, дома на озере. Просто обалденные дома. Лодки у людей, короче. Вот домик красивый. Мерседесы всякие ездят, крутые тачки ездят. Прям вообще, я вот хочу здесь, короче, дом купить. Это просто здесь нечто. Очень красиво. Как чем-то Флориду напоминает. В Линкольне прожил уже сколько лет, я даже не знал, что у нас такая красота есть. Это просто, о, какой домик красивый, красотющий. Но я как бы знал про это место, но я не знал, что оно настолько красивое, скажу так. Это просто нечто. Вон там какая красота. Короче, это серьезные виллы, вон у людей лексусы стоят. Ну, а тут уже пошли чуть-чуть подешевле домики, но все равно хочу. Я тут лодку смотрел сейчас. Хочу лодку попробовать себе взять. О, какой домик, интересно. Как вам такая красота? Приезжайте в Америку, будем здесь жить. Ну, там тоже, думаю, у меня батарейка просто садится, короче.